Это только мотивированные люди. Вот. <laughs> это Митроград, но лучше всего ориентир это Бессарабский рынок. В задней его части есть подземный переход, и когда вы спускаетесь вниз, вы на месте. Мы работаем с 11.30 до 9.00. Вот. Будем рады всех видеть. У вас есть такой классный термин «підвешенный пицца». Могло бы немного больше представить для защиты и Что это означает, да, друзья? Здравствуйте. Опция подвес – это, скажем, возможность для людей, которые хотят сделать что-то доброе, полезное. Люди приходят, оплачивают пиццу, эта пицца готовится и доставляется раненым в госпиталя, также солдатам, которые находятся на вокзале, в волонтерском штабе. Ну, это, в принципе, все. Единственное, что могу добавить, очень сильно сложно отвечать людям, какая у нас сама вкусная пицца или какая пицца нравится ребятам. Хочу сказать, что люди, когда делают что-то доброе, они выбирают, они выбирают сугубо личный взгляд на те или иные добрые вещи.